И всем привет, с вами Илья, и сегодня мы снимаем ролик по игре Суп котов, или я не помню, как называется. Я ее скачал только вчера, еще даже не основался. Я еще даже не знаю, что там, что тут просто делать надо. Не понимаю. Но вроде как говорили, что это типа кликера. Так, ну давайте посмотрим. Угу. Так, что мы тут можем делать? Первый готовка супа. Чтобы суп не пригорел, его нужно хорошенько перемешать. Ага. Так, понятно. Что ничего не понятно. Так, тут можем делать своего кота. Ага, то есть мы варим суп и продаем его. Понятно. То есть нам надо ждать, пока сварится суп. Так, перенесу. Так, вот. Что тут? Нарезка моркови. Нарезаем на большие кусочки. Угу. За 500 ставим сюда, да? Ага. И что? Снова звезда. Так. Угу. А, и у нас появился новый код. Нажми на экран, нажимаю. И... Что? И... Не понял. Мне кажется, это так не должно быть. У меня злаговая игра. Так, подождите. Так, я просто произошел в игру, и все сработало. Так, в тени деревьев. Хорошая музыка в тени деревьев. Угу. Ставим. Вы устроили место для отдыха. Коты приходят сюда, чтобы отдохнуть. Такие места помогают получить кулинарные баллы. Ага. Ой-ой-ой, сколько у нас тут уже. Еще один суп. Кому я так нужен, когда я записываю ролик? Подождите. Так-то будет лучше. Так. Так. Сундук с сокровищами. Поставим. Что он делает? Вы сделали сундук сервисный для кошек. Откройте. Конечно. Бонус. Ну, шляп. И все. Ладно, допустим. Так. Одежда. Шляпа. Изготовить. Оу. Прикольно. У нас теперь кот в шляпе. Прикольно. Это выглядит лучше. Красивее. Так. Шинковка капусты. Капуста шинкуется мелко-мелко. Хорошо, давайте поставим. Так, не миксируюсь сюда. Пропустить. Можно я пропущу это? Ой, все. И не забуговалось ничего. О, что? А, кот отдохнул. Прикольно. Так. Опять можем что-то построить. Волшебные горошки. В горошке живет Джин. А, горошки. Читать не умею. Горшки. В горшке живет Джин. И что? А. Получить медузу зеркала. Не надо. Такого вам счастья. Это шляпа. Это... А я могу ему тоже шляпу одеть? Или только у нас на одного шляпа? О, шляпа. Подожди, у того котика убралась шляпа? У того котика убралась шляпа, не. На нем она выглядит прям красиво. Все, так лучше. Так, уже ночь.
Семейные горшки в горшке. Да я уже понял. Так, продаем наши супы. Я так понимаю, мы же их продаем. Блин, это выглядит так красиво. Выглядит довольно-таки хорошо. Я вот буду разноображивать контент. Иногда буду... то есть я и не видел. Они, то есть... Кто каждый нарезает, они потом приносят коту, который посередине наливает супы. Ага. Мы будем продолжать в том же духе. Наверное, сегодня будет ролик на 10-20 минут. Это прикольно. Это сделано, я так понял, как кликер. Так, что это, мне удалось подключить? Понятно. Так, суп. Не могу суп собрать. Я нажимаю на нее и не могу собрать. Ну ладно, допустим. Так, что тут у нас? Невкусная похлебка. 100 энергии стоит. Смотря сколько что приносит. У меня сколько? 2000 энергии. Только до второго. Капустный суп я не могу себе позволить. Ну давайте купим за 100, наверное. Не, ну а что? Это прикольно. Так, что-то мы можем сделать. Мы улучшили суп. Да, выглядит красиво, это выглядит прикольно, это выглядит лампово. Ну прям графика тут, конечно... Нет, для такой игры это хорошая графика, это очень хорошая даже, я бы сказал, графика. Это выглядит красиво. Выглядит как что-то качественное. Я так понял, смысл в том, что мы просто продаем супы и улучшаем, да? Подождите, а у нас все время была ночь? Или только сейчас ночь? У нас было утро, по-моему. То есть тут даже по ходу и это продумали. Так, что у нас? Ну да, игра, конечно, скучновата. Потому что мы просто делаем суп и прокачиваемся. Так, я, наверное, сейчас поставлю на паузу. Потому что... Ну, я подожду, пока у нас накопится достаточно денег, чтобы у нас была новая постройка. Для вас это 1 секунда, а для меня долго. Уже наступило утро. Утром поприкольнее. Это выглядит покрасивее. Супы приготовились. Стоп, а сколько мне на новую постройку? Перейдите во вкладку «Отдых» и обустройте место батут. Ага. Так, батут. Дотянуться до неба. А почему я не могу построить? Недостаточно золота. Так. А сколько надо? 100. А у меня только 18. 21 теперь. Теперь 30. Ну это не так, что и долго, как я думал. Это вы довольно-таки быстро, я думал. Так, морковный суп. 1000 энергии стоит. Первого левого. Не могу выговорить. Ну давайте купим, ладно. О, энергия. Так, что мы вообще тут еще можем делать? Давайте посмотрим. Сейчас соберем суп. Что мы можем тут еще делать? Так, сундук. Переместить. Сохранить облаки. Коты. Угу. Нет имени. У них имени нет. Я могу им дать имя? Я могу назвать кота. Так, это что у нас за кот? Это кот в шляпе, да? Ага. Его будет звать Олег. Подожди, мне кажется, я неправильно написал. Вот так. Олег. Отлично. Так, у нас теперь есть Олег. Дальше. Как мы тебя назовем? Ты что у нас делаешь? Стоп. Так, Олег. А вы не Олеги. Назови... Подожди, я не понял. Ты будешь у нас...
Кто ты будешь? Гоша? Почему? Ой. Гопник. Отлично. Отличное название кота. Так, гопник. А ты у нас будешь... А ты у нас будешь, пожалуй... Кем ты у нас будешь? А ты просто кот будешь. Почему бы и нет? Кот. Ну вот. Ну все. Ой, у нас начался дождик. У нас дождь. А ничего страшного, что мы суп под дождем варим. Ну ладно, у него там Панама, но у них-то ничего. Суп как бы капли дождя попадают. Бедные коты. Для следующего мне нужно аж 100. Что еще есть? О! Сказочное дерево. А, то есть тут интернет нужен. Подождите. Ладно, давайте я включу интернет. Подождите. Готово, я включу интернет. Так, давайте теперь посмотрим. Ну да. Я понял, это донат. Нам донат не нужен, мы не донатим в игры. Мы добиваемся всего сами. Какой-то скучный ролик получается, согласитесь. Ой, зря я включил интернет, сейчас 100 сообщений будет. Я все-таки решил выключить интернет, потому что сразу столько сообщений вышло. Если вы знаете игру эту, напишите в комментариях, снимать ли мне ее дальше. Просто мне кажется, она какая-то скучноватая. То есть это как кликер. Я так понимаю, это и есть кликер. Хотя мы даже не кликаем. Кликнул. Ой, так мило. Этот звук. Блин. Котик отдыхает. А эти работают. Я, кстати, я не помню. Вот этот кот в шляпе отдыхал? По-моему, нет. Я помню, что который морковь рубит, отдыхал. Он, кстати, рубит морковь топором. Ну ладно. Тут выглядит красивенько. Прикольно. Лягушка. Что? Царевна лягушка появилась во время дождя. Дар лягушки. Ой, не хочу смотреть рекламу. Пускай сидит. Опять дождь начался. Почему-то когда дождь, это грустно как-то. Мне кажется. У меня до сих пор недостаточно на батут, нет? Сколько этот батут стоит? 100. 100 чего? 100 тысяч, 100 миллионов. 100 А. Я не понимаю. Просто я буквально вчера скачал эту игру. Хотел разнообразить контент. Как-то. Не все время. Я ж не каждый день буду снимать Рик и Морти. У меня все лето, конечно, не было. Я только сейчас что-то вспомнил, что у меня есть YouTube канал. Ну пока что вроде все хорошо. Пока что идет все хорошо. Ну а что может пойти не так? Какой-то экшен. Запираем супы. У нас уже 18 А написано. А, это, я так понимаю, 1000 А. Ну, я не знаю просто. А надо 100. Отлично. Замечательно. О, уже 20. Смотрите, а теперь 557. Отлично. Обожаю. Стоунс Костик. Извиняюсь. Стоунс Котик уже 6 уровня. Мило. Ну ладно. Что у нас по сундуку этому?
Только за рекламу, да? А если не хочу смотреть рекламу? А, либо за 300 кристаллов. Ну да, конечно. У меня только 200, извините. Я даже не заметил, как мы кристаллы заработали. У меня очень много энергии. Так, что тут можно сделать? Сундук с сокровищами, коты. Переместить. Что переместить? Не понял. Ну ладно, что-то мы переместили, или я не понял. Или надо было выбрать предмет и переместить. Но не, меня все устраивает. Вот выглядит это красиво. Ночью, конечно, это выглядит скучно. Ладно, наверное, на этом мы сегодняшний ролик закончим. Я думаю. Ну, потому что мы ж не будем просто так ждать целый день. Я там еще ночью поиграю в эту игру, просто буду смотреть, как коты делают все. И все. Ну а пока что, всем пока, до скорого, удачи, всем пока.